очень рады видеть. Поздравляем вас с началом фестивального сезона, с замечательным фестивалем Кувандыкским, куда мы все привыкли собираться в первые выходные или во вторые. Самое главное, что он есть в нашей жизни. Всем большой привет от борт-клуба «Рюкзак». Хотелось бы просто поздороваться с вами. Скажу честно, мы не слишком репетировали, не слишком настроены, но, в принципе, позитивную песенку, которая могла бы поднять настроение, спеть сможем. Знаете, Кувандыкский фестиваль стал для нас такой настоящей стартовой площадкой. Когда-то для Романа, потом для наших дочек, для многих наших учеников, для нашей внучки. Поэтому для нас очень важно, что мы вот имеем такую возможность выходить на эту сцену, и даже, может быть, какие-то не слишком мастеровитые выступления вам показывать. Спасибо за то, что вы нас всегда встречаете так. Самый быстрый папа-воз, самый лучший папа-воз, ехал я, а папа вез. Долго он не соглашался, не хотел пыхтеть всерьез, а потом как разошелся и поехал, и повез. С бележка упало кресло, стало нам в квартире тесно. Отправляемся во двор и летим во весь опор. Мы играли папа-воз, самый быстрый папа-воз, папа-воз, самый лучший папа-воз, папа-воз. Ехал я, а папа вез. Вот так, папа, ну и скорость, догоняем самолет. Обошли машину, поезд, вырываемся вперед. Папа-воз, как ветер, мчится в государственной границе. Отказали тормоза, мы играем папа-воз, папа-воз. Папа-воз, папа-воз, самый лучший папа-воз, папа-воз. Ехал я, а папа вез. Даже вспомнить невозможно, сколько видели мы стран. Вдруг перед нами знак дорожный, осторожно, океан. Папа, не сбавляя ходу, рассекает грузью воду и поднял туда настоящий папа-воз. Мы играли папа-воз, папа-воз, самый быстрый папа-воз, папа-воз. Самый лучший папа-воз, папа-воз. Ехал я, а папа вез. Мы бывали в разных странах, посмотрели белый свет. Хороши, сказала мама, все в пыли, ботинок да нет. Разъезжали мы в разных странах, дома бросили одну. Значит так, сказала мама. Выходной, сказала мама. Я лечу, сказала мама. Вместе с вами на Луну. Мы играли папа-воз, папа-воз, самый быстрый папа-воз, папа-воз, самый лучший папа-воз.